авторежима. На авторежиме он снимается очень просто. Разберем и посмотрим. Два китайца. Вот это самая война. Ну как повезет. Наконец я решился поменять задние амортизаторы. Сколько нас эта машина, ни разу зад не менял. Перед сразу же первый год поменял. Здесь не знаю, что это, оригинал, не оригинал, но вот больше 8 лет они катаются. Значит, не текут. Почему меняем? Не текут. Но чувствую, не просил, правда, никого, чтобы посмотрели сзади, скачет колесо, не скачет. Но чувствую, как-то зад очень такой неуверенный. И основная причина, наверное, это будет, я как-то рассказывал, как я менял вот этот вот там хитрый механизм. Вот там вот он с двумя, плавающими сайлентблоками. У меня просто стук идет в районе багажника, стук был. Я его поменял, стук не ушел. Вот. И стук как-то ближе к этой стороне. И у меня подозрение на этот амортизатор. И тут я еще, когда задние диски менял, что-то взял, вот так вот его пошевелил. Если на камере слышно. И раздался вот такой вот стук. Вот я предполагаю, здесь вот как раз вот и есть причина. Вот где-то он где стыкуется, вот где-то стыкуется сам амортизатор со штоком, вот оттуда этот стук и раздается. Вот, значит, по визу, значит, как он меняется, по визу вроде все очень просто. Значит, сперва машину поднимаем, потом надо чуть-чуть ее приопустить. Я подложил тут досочки, приопустить, чтобы высвободить сверху шток, потому что если мы сверху открутим, он вниз вывалится, ну неудобно будет откручивать. Значит, никаких специальных инструментов не надо, откручивается сверху, откручивается вот здесь, вставляется новый. И все, и готово. Значит, здесь как бы снизу просто, значит, сверху, подскажу сразу, здесь просто вот открывается бардачок, открывается его задняя стенка. Вот он амортизатор, он под такой вот поролонкой у меня был. Вот. Скидывается, значит, здесь 17-й ключ и разводником вот эту вот верхнюю поддерживать. Она такая плоская здесь. Вот. И вот разводничком очень. Здесь не сильно затянуто по норме. Там что-то, по-моему, 20 было. Не 40, здесь, по-моему, 20-очка. То есть не сильно здесь затянуто. Вот. И там стоит, значит, вот такая вот гайка, шайба и вот такая вот штучка. Вот. Значит, здесь ничего разбирать не надо. Сперва я думал, надо будет вот эту все открывать. Нет, здесь вот точно так же вот отсюда выбирается этот треугольник. И вот здесь вот стояла поролонка внизу. Вот ее вытаскиваем. И вот доступ к амортизатору. Этот я еще не откручивал, соответственно, сделаю ту сторону. Потом вот эту сторону. Значит, что буду ставить? Ставить буду, ну, сейчас не до жиру, там на всякие каябы Саши поставлю Магнум. Тем более это зад. У меня спереди стоят вот эти вот Магнум. Это Польша. У меня хороший знакомый в магазине запчастей работал. И вот я у него брал как раз Магнум. Он сказал, что если он сразу не вылетит, то будет ходить долго. Как спереди мне казалось, вот 8 лет катаюсь и не нарадуюсь. И замечательно, вся стоечка бегает. Вот, вроде как поляки сами делают. Вот, ну, поставим. Причем недорого. Что-то оно мне обошлось там 1200, ну, если в рублях. Так, это было 22 евро, наверное, там 2000 рублей, наверное, где-то. Примерно так. Через интернет-магазин брал, ну, там хорошая цена. Вот, ну, поставим, посмотрим. Потом я расскажу, ушел этот стук или не ушел, потому что я грешил, вот, честно говоря, на тот блок. Вот, ну, он не помню, я хотя его не новый ставил, снятый с машины, но в хорошем состоянии, там все плотненько было, никакого люфта. Ну, посмотрим, как поможет ли, не поможет. Заодно и поменяю, в принципе, не такая дорогая штука. Вот, и не думаю, что часто придется зад менять.
Ну вот, все, установку закончил. В общем-то, особо ничего сложного нет. Самое трудное открутить вот эту гайку с той стороны. Не знаю, у меня оригинал, не оригинал, не смотрел по ЭПЦ, но здесь 16-я гаечка, и желательно, конечно, или 2 ключа, или головку с ключом, как вот у меня было, и то там на видео будет, приходилось молотком, хотя ПВДшкой пролил, очень тяжело шло, туго, ну так, здесь и размахнуться, был бы рычаг побольше, можно было бы как-то по-другому, вот, а так, ну, ничего, сдвинули, все хорошо проливать, и оно пойдет. Значит, старые аморты, не скажу, что они убиты в ноль, они еще как бы работают, ну, конечно, так, хреновенько, но работают. Что это за оригинал, не оригинал, сложно сказать. У них еще тут какие-то цифра 4 на обоих причем стоит. Что это такое, не в курсе, а фирма, что-то такое, МПЕ, что ли, или НПЕ, вот. Может и оригинал, вот, не знаю, сложно сказать, я не менял, вот что стояло, то стояло. Букс, в принципе, не разбитый. Так, сверху тоже вроде ничего не текло, но подустали, конечно, они так. Он, конечно, отпускает медленно, но уже не такая же, как новая. Ну, посмотрим, прокачусь, скажу, стук ушел или не ушел. Повторюсь, там с правой стороны у меня был стук, грешу на амортизатор. Ну, посмотрим. И еще, на всякий случай, повторю, значит, где находятся штоки. Вот, правый бардачок, вот под этой поролонкой. И левый бардачок вот под этой поролонкой. Здесь ничего откручивать не надо. Выдергиваем поролонку, откручиваем. Здесь просто вот второй такой вот здесь. Прямо за ручку берете, открываете. Все. Кстати, может кому пригодится. Вот там вот внизу блок этот ПТС парктроников. Вот здесь вот. Прямо вот там руку можно опустить. Одна гаечка откручивается, и он в руках. Долго я его искал по схемам, но вот нашел там. На схемах у них как-то по-дурацки нарисовано, как будто он здесь. Я здесь все разбирал, но не нашел, обнаружил там. Ну, вот так вот прокачусь, скажу, что как с амортизаторами. Ну, все, проехал, сейчас проверил. Стук ушел, отлично, все. Подвесочка стала сбитая. Так, разница есть между тем, что было, хотя, как я говорил, в конец не убитые амортизаторы были, но стала такая плотненькая, скажем, не жесткая, а плотненькая. И стук, все, тишина. Наконец-то в багажнике тишина. На этот раз я угадал. Ну и слава богу, не придется дальше ковыряться. Ну вот так вот, может кому инфа пригодится.